ühtegi assotsiatsiooni nime ei tule seoses sellega. Ma tean, et seal kandis on mingisugune riikide assotsiatsioon, mis koondab endasse selle neid Kagu-Aasia riike, aga mis ta ametlik nimi on, kahjuks ei oska öelda. Riik Aasias, kus on olnud palju rahutusi, ma saan aru, aga kus samas käiakse ka puhkamas, et on avastamata selline ilus looduse koht, nagu ma olen saanud. No, может быть, кош. Слоны почему-то. Так, еще что-то? Не знаю, солнце. А, Пирмас näiteks. Et, kas te olete kuulnud sellest riigi? Ma olen vaesem riik. Mis ta on? Nii, teate järvumus? Pirma või? Ma ei tea, mul puudub arvamus, ei oska. Ma tean, et selline riik on olemas, aga ma tõesti väga palju ei oska nagu kommenteerida. Seal on mingi USA vanem metallitööstused vedelööga. Nii, okei. Okay. Võrk on laial. Ma arvan, et üsna selline nagu nomaadne mõnes mõttes. Ma arvan, et seal turismisektor on nagu mingis mõttes välja arendanud. Aga maapiirkonnas ikkagi on täitsa siuke nagu, noh, nagu umbes 2 aastat tagasi. Eks meil lihtsalt kulgavad on selle. Ega neil vist tööpuuduse see vaesus on päris suur selle. No, sellele saab vastata ilmselt väga, väga mitut moodi ja sellele lihtsalt vastust ei ole, nii et ma parem siin juures ei hakka pakkuma. Üpates on see, et kohas, kus on loodusolukorrad raskemad, on pidanud inimesed rohkem pingutama. Ja seega nii-öelda on loodud ka sellise inertsi nagu arenguks, et äkki kui ma ei tahaks teha ülekohut Pirma inimestele, aga elad soojas kliimas, kus võtad aastast 4-5 saaki, siis äkki see pole vajadust. No, ja думаю, что это заложено в истории уже, это так вот давно как-то так заложилось. See on trikiga küsimus, et üks põhimõte on selline, et öeldakse, et anna teistele seda, mida sa ise tahad saada. Ehk et kui tõepoolest on tegemist nagu sellise, ütleme, vältimatu vajadusega, nagu kuskil on olnud mingisugused loodusõnnetused, suured katastroofid, et siis tõepoolest, aga kui tegemist on sellega, et mõned rahvused lihtsalt elavad üle jõu ja et me sinna nagu peaksime ilmtingimata raha andma, selles ma kahtlen. No kõigepealt peaks ise ennast aitama ja siis kui ressurss üle jääb, siis võiks rohkem ühendada. Ma aitaksin tal rikkaks saada, võibolla ma talle nagu kohe raha annaks iga päev. No näiteks lähen sinna turismireisile ja panustan nende majandusse. Kõige esimene võimalus, mis mul pähe tuleb. Ja see, mis on meile hea, see ei pruugi neile olla üks-üheselt ülevõetav. No, mitte kogemust võibolla toetada mingeid spetsialiste või koolide. Haridust algab tegelikult kõik muutused. Et toetada algus neid pikaajaliselt, ilmselt muutused hakkab tulema ka võibolla 20 aasta pärast. Näiteks niimoodi. Ma arvan, et see on kõige parem. Et kindlasti mitte niisema raha anda. Et noh, mis sa rahast teed, ostad omale süüa ja juua, aga see nagu ei anna sulle, muudab see veel mugavamaks ja sõltuvamaks. Ну, может быть, если просто кто-то будет проводить какую-то кампанию и как-то вот, например, если я что-то куплю, то там часть чего-то там поможет, то тогда я думаю, что это как бы с моей стороны я могу этим помочь, да. Я работаю на радио в новостной редакции. И информацию о том, что круглый стол сотрудничества набирает волонтеров на очень интересный проект, я получил на рабочем месте. В один из прекрасных осенних дней я заглянул в свой почтовый ящик и увидел там пресс-релиз организации «Круглый стол сотрудничества» о проекте «Глен», где объявлялось, что набираются волонтеры. И вот, зачитывая эту новость, я задумался, а почему бы мне самому себя, собственно, не попробовать волонтером? И вот я побежал, уладил вопрос с начальством, отпросился в отпуск за свой счет на 3 месяца и подал заявку. Что я знал о Бирме? О том, что там недавно были какие-то внутренние военные конфликты, о том, что это буддийская, очень религиозная страна, о том, что там люди живут довольно бедно и что там есть какие-то очень древние и красивые места. Ну еще я опасался, что там люди после военных конфликтов как-то... Ну, там вообще ситуация в стране напряженная, и люди там тоже какие-то напряженные.
оказалось, нет. В чем заключалась суть нашей волонтерской работы? Мы ехали, я и еще одна девушка из Чехии, мы ехали волонтерами в школу. Вот. У них в Бирме, дело в том, что очень нужны учителя, там недостаток учителей, учителей английского языка в первую очередь. И мы ехали в качестве волонтеров в школу, и нам предложили там поработать учителями. Мне вот лично дали какие-то учебные материалы, я вел на английском уроки обществоведения, потом вел какие-то развивающие такие интересные игры, занятия, учил детей пользоваться компьютерными программами, в частности, обучал их немножко работе с графическими программами Adobe. И, кроме того, провел там одно крупное такое общественное мероприятие под лозунгом «Сделаем». Может быть, кому-то оно знакомо больше на эстонском языке, как «Теемеара». Дело в том, что некоторые знают, что это мероприятие, которое с 2008 года, когда было впервые проведено у нас, расползлось по всему миру. И вот я тоже был как бы посланником компании «Теемеара» в Бирме. Мы провели там большое общественное мероприятие, подключили нашу школу, еще другие школы, и в Атагае около сотни человек вышли и вот убирали мусор на берегу реки, которая протекала мимо того города, где я проживал. Все-таки вот отношение некоторых бедных стран Азии к окружающей среде, к экологии как-то удручает. И удручает то, что и официальные органы не способны организовать организованную уборку мусора. Люди бросают мусор вокруг себя, устраивают несанкционированные свалки в лесах, бросают его в реки. Они не очень хорошо осознают, что можно очень быстро загадить экологию вокруг себя. И очень себе и своим детям этим навредить. Но в то же время удивительный опыт у меня был. Люди в этой стране, несмотря на то, что большинство населения очень бедно живет, люди в этой стране открытые, искренние, честные, добрые. В общем и целом подход у них другой. Люди не испорчены тем, что мы называем цивилизация и прогресс. Не испорченным еще масс-медиа, и они простые, искренние. И вот этой вот простоты, я очень рад, что мне удалось ее немножко почерпнуть. И главный опыт для меня в этом проекте, наверное, в том, что по возвращении сюда я стал добрее. Той искренности и простоты, которую я видел там, ее здесь очень не хватает, в нашем так называемом цивилизованном западном обществе. Это большой дефицит. Когда я ехал туда, я думал, что вот я приеду в школу, раздам людям карандаши, тетрадки, которые я с собой привез, и я уже буду просто героем, потому что я привез им предметы цивилизации. Там на самом деле не все уж так примитивно, как мне казалось, это был мой стереотип. И дело в том, что люди там хоть и живут бедно, но как-то интеллигентно и прилично. Благодаря доброжелательности руководителей этого проекта, которые любезно предоставили возможность купить билет обратный, когда мне пожелается. Я еще смог попутешествовать, съездил в соседний Таиланд и Камбоджу, увидел много совершенно чудесных мест. Ну вот так, если коротко, наверное, это было самое интересное и увлекательное из всего того, что случалось со мной вообще за всю мою жизнь.